Александр Сергеевич Пушкин. Анчар. В пустыне, чахлой и скупой, на почве, зноем раскаленной, Анчар, как грозный часовой, стоит один во всей вселенной. Природа жаждущих степей его в день гнева породила, и зелень мертвую ветвей, и корни ядом напоила. Яд каплет сквозь его кору, полудню растопясь от зною, и застывает вечеру густой прозрачную смолою. К нему и птица не летит, и тигр не идет, лишь вихрь черный на древо смерти набежит и мчится прочь уже тлетворный. И если туча оросит, блуждая лист его дремучий, с его ветвей уж ядовит, стекает дождь песок горючий. Но человека человек послал к Анчару властным взглядом, и тот послушно в путь потек, и к утру возвратился с ядом. Принес он смертную смолу, да ветвь с увядшими листами, и пот по бледному челу струился хладными ручьями. Принес и ослабел, и лег под сводом шалаша на лыке, и умер бедный раб у ног непобедимого владыки. А царь тем ядом напитал свои послушливые стрелы и с ними гибель разослал к соседям в чуждые пределы. Андрей Юрьев. В этой жизни легко затеряться, все спустить на треплю и толки. И не рабство тебе, и не царствий, ни развода тебе, ни помолвки. В этой жизни легко опуститься, все забыть проспиртованным сердцем, ждать любовь, что звереет тигрицей, в крепких лапах надеясь согреться. В этой жизни на время надежды всех подводят, ни горче, ни легче. Даже смерть гордыню не тешит, только музыка ритма и речи. Только эти летящие ноты оправдают забвение распада. Ни алтарь, ни свеча, ни киоты, только вечность поэту награда.